Встретились в вагоне пассажирском два мужчины с вражеских народов, а теперь соседи по купе. Разложив багаж по антресолям, сели у вагонного окна и в глаза друг другу посмотрели, а в купе стояла тишина. За окном сменяются пейзажи. С кружек чая ароматный дым. Армянин сказал: азербайджанец, что молчишь? Давай поговорим. Я в Баку родился, там и вырос. Жили там мои отец и мать. Мы тут город сделали красивым, но потом нас стали убивать. Мы театры строили, фонтаны, украшали город день за днем. Но потом пришли туда вандалы, нас толпа рубила топором. Но я всех подряд не ненавижу, потому что помню, как меня и мою семью, рискуя жизнью, прятала бакинская семья. И во снах я часто вспоминаю свое детство. Я, поверь, не лгу, но хочу я очень перед смертью вновь увидеть родину, Баку. Вновь хочу по улицам пройтись я и послушать песню у фонтана, ту семью бакинскую увидеть и не ждать убийства от вандалов. Армянин глоточек чая выпил, тени за окном пустились в танец. «Я тебя прекрасно понимаю», — отвечал ему азербайджанец. «Я ведь сам в Армении родился, вырос неозлобленной душой. Вечерами мы футбол гоняли вместе с ереванской детворой. Помню я конец 80-х, мирной жизни помню я закат, как азербайджанские квартиры милицейский охранял отряд. И была такая обстановка, будто жизнь на волоске висит. Черкнет, друг, неосторожно спичка. Свой нам здесь устроит Сумгаит. Нам еду армяне собирали, плакала старушка Сирануш. Под охраной на вокзал вели нас, поезд от перрона отплывал, и меня ночными огоньками провожал любимый Ереван. Как и ты, во снах его я вижу, за грехи я не в ответе, но хочу я вновь туда вернуться, в город, что нет прекраснее на свете. Вновь хочу увидеть друзей детства, от опасности избавить ум, и хочу я в пояс поклониться той соседке, Сирануш Ханум. Слезы на глазах у них блестели, понимали, что мечтам не сбыться. Их народы разделила пропасть, смерть вовсю гуляет на границе. Руки были сомкнуты в пожатии, верили они, пройдут невзгоды. Мира, света и добра желали два мужчины с вражеских народов.